Всем привет! Сегодня пошли гулять с пацанами. Правда, поздно вечером, и пришли только Папильон Боня и Джек Рассел, имя которого, я думаю, вы угадаете с первого раза, потому что его зовут Майло. Папильон мой ровесник, ему также 11 месяцев. А Майло уже старичок, ему 6 лет, он принес с собой мяч. Но отдавал его только хозяину, чтобы тот кинул. И нас заодно научил играть в мяч. Сейчас посмотрите, что у нас стало получаться. Тоби, игрушка. Смотри, Тоби. Наш Тоби игру в мячик просёк не сразу. Все пытался вкусняшку получить у хозяина. Давай, гуляй! Гуляй! Иди играй! Иди играй! Молодец. Малик, иди сюда. Молодец. Пойди, Малик. Давай, на, Малик. Майло. Сюда. Иди сюда. Ко мне. А эти два балбеса положили на землю. Играет. Они не знают, что с ним делать. Тоби, а ты вообще не знаешь, что это так. О, Тоби, беги! Беги, Тоби, беги! Беги! Беги быстрей! Тоби, быстрей! Тоби, бегом! Тоби, беги быстрей! А Майло не поймет никак. Все сдохли. Вон, у Тоби отнимай. У Тоби борода. Майло, иди сюда. Ну вот у Тоби. Тоби. Тоби молодец. Ага, все. Отдал. Молодец. Добился своего. Правильно. Свое надо беречь. Не забудьте подписаться. Иногда выкладываю что-то интересное. Всего доброго. Спасибо за внимание.